Он пишет: «Привет, я на даче, на даче». Осень, желуди, бомбочки лупят по черепице. Ночью ворочался страшно, уснул в осень. Чтобы дожить до рассвета, пришлось напиться. Сделал глинтвейн по рецепту соседа Борьки. Это несложно, сложнее отмыть чайник. Кьянти, корица, кусочки лимонной корки. И кипятишь, согреваешься чрезвычайно. Осень обычная, как-то без аномалий. Есть ли глинтвейн желудевый, спрошу соседа. Я посылаю в ответ очень милый смайлик. Вроде беседа. Смайлик. Вроде беседа. Смайлик. Вроде беседа. Смайлик. Вроде беседа. Вроде беседа. Он пишет: «Привет, в Амстердаме мечтал, съездил. Только почуял Wi-Fi, сразу в сеть. Здрасте, мы тут с соседом, ну, с Борькой, сосед трезвый, но ненадолго, поскольку живем праздно. Город пропах гидропоникой, пивом, блядством. Ходим, глазеем в витрины, в витринах сучки. Не беспокойся, мы будем предохраняться. Мы же по жизни гандоны, пупырчатые и везучие. Клевые фотки, отпад, ты на них самали. Впрочем, шучу, ты живая, кругом клоны. Я посылаю в ответ очень милый смайлик, вроде поклонник. Смайлик. Вроде поклонник, смайлик. Вроде поклонник, смайлик. Вроде поклонник, вроде поклонник». Он пишет: «Влюбился чудовищно, хуже бреда. Девка-богиня упала с небес манной. Только немного беременна от соседа. Так что пришлось переехать, живу с мамой. Ты мне как баба скажи, каковы шансы? Мама не в курсе, а хочется поделиться. Борька, гандон, я порядочный, так ужасно. Мы теперь с ним из враждующих коалиций. Бросил работу, разбитый, лежу в спальне, пьяное сердце стучится в грудную клетку. Я посылаю в ответ очень грустный смайлик. Вроде жилетка, смайлик. Вроде жилетка, смайлик. Вроде жилетка, смайлик. Вроде жилетка, вроде жилетка». Он пишет не мне, потому что он мне не пишет. На аватарке в компании статус лета. Я ему: «Здравствуй, как жизнь, за кого вышла ваша богиня? За Борьку, который сосед твой? Я заболела, из носа текут сопли. Жизнь, как страница ВКонтакте, без обновлений. Мусор не вынесен, кактусы пересохли. Из развлечений айпадом погреть колени. Клевые фотки, а где вы их наснимали? Ибица! Круто, но ты нахлобучен, видно». Он посылает в ответ равнодушный смайлик. Даже обидно. Смайлик. Даже обидно. Смайлик. Даже обидно. Смайлик. Даже обидно. Даже обидно. Смайлик. Вроде беседа. Смайлик. Вроде поклонник. Смайлик. Вроде жилетка. Даже обидно. Смайлик. Вроде жилетка. Смайлик. Вроде поклонник. Смайлик. Вроде беседа. Даже обидно. Никогда не разговаривайте с незнакомыми.